с вами сегодня играем в Летели город Эспаке. Первая глава. Нужно выбираться отсюда. Ага. Так. Вот так, думаю, получше будет. О, молоточек. А здесь точка. Вот сейчас спидран. Что это за шум? Твою. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, давайте я сдам. Вернуться в клетку. 0, 2, 1, 9. Проверочку сделала. Я сделал проверочку. Слава богу, я успел, ребята. Что это за шум здесь был? Ты в клетке, да? Так, погоди-ка. Ну смотри мне. Что-то здесь не так. Мне кажется, или... Думаешь, я не замечу открытый ящик? Ах ты! Нет! Ребята, извините. Вот что он удумал? Сбежать он от меня хочет. Ничего, еще раз увижу такого задам его. Чёртова икота. Не могу говорить нормально. Ребята, вы это видели? Я забыл задвинуть ящик. Дверь открываем. Панель не отключаем. Здесь прорыскиваем. Шкафчики прорыскиваем. Находим шпильку. Пойду попью чайка. С пряниками. Ага, он собрался пить чай с пряником. Вот, блин. Что это за шум? Если это он опять пытается сбежать, то я ему сейчас задам. Блин, это икота. И у меня началось заразился от маньяка. Ну-ка, сейчас проверим. Я его убью, если он выбрался. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Пойду дальше пить чай с пряниками. Странно. Смотри, какой вкусный пирожок. Это был Тимоха. Странненько. Ладно. Булочка с сосискою. Шаг-бургер в рот. Пряники до чаю. Это что, Генка? Откуда они здесь? Это же метель. Ребята, серьезно? Это откуда еще? Я не понимаю. Смотри, какой вкусный пирожок. Дружочек. Булочка с сосискою. Шаг-бургер в рот. Пряники до чаю. Давайте кирку уже сделаем. Кирка у нас.
На. Что это за звуки? Неужели опять Тимоха пришел? Надо его опять прогнать. Что это за шум? А вот блин. Что за... Это он или крысы? Я не пойму никак. Он чё, обалдел? Пряники до чаю, булочка с сосискою, шаг, бургер в рот. Смотри, какой вкусный пирожок. Тимоха, Герка, заткнитесь-то. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Надо найти таблетки от ситуации. О, так мы готовы сбегать, ребята. Ну, надеюсь, я ничего не забыл? Ребята, если я что-то забыл, знаете, я дурак. Открыть. Да блин, открыть. Черт. Кто это там шумит? Пердер. Кто это там шумит? Ну я ему сейчас дам. Давай, быстрее. Ну, сейчас я гляну, крыса это или нет. Ну уже открывай дверь. Да блин, это икота. Я же ее выломаю, и тебе не поздоровится. Это тебе не поздоровится. Я уже сломал стеночку. Ой-ой. Где ты, черт возьми? Ух. Где ты, черт возьми? Не понял. Вот черт. Будь ты проклят. Будь ты проклят. Хороший песик. Будь ты проклят. Алло. Не может. Мы сбежали от маньяка. 8 минут 5 секунд мы проходили. Ну что ж, всем пока!